Чего участники боев на Курщині, подвышенные выплаты а, от державы. Получат. Вот я не понимаю, я не знаю, как оно проводится на законодательном уровне. Кто-то на законодательном уровне будет против этого. Но учитывая наших депутатов, которые своим помощникам поставили зарплату больше, чем получают военные на передовод. Может быть, здесь какой-то момент. В любом случае, смотрите, они получат это. В любом случае получат. Кто-то может палки в колеса вставлять. Так скажем. Что справді Лукашенко найближчим часом сбирается на пенсию? У него проблемы со здоровьем. Ну, смотрите, вот если он сейчас действительно это давление со стороны Кремля. Давление идет очень мощное, чтобы он как бы лучше добровольно ушел, передал пост. Либо же это будет с уходом в мир иной. Ну, путем действия новичка, либо же еще каких-то непредвиденных обстоятельств. Он это понимает. Ну, это действительно правда, если он добровольно уйдет и передаст, он еще поживет. А так нет. Это правда. Знаешь, Лев же заминул Лукашенко. Ну вот здесь может, может быть такой, не, такой несподгибанный поворот событий, потому что естественно, что Кремль хочет своего, чтобы тогда вот то, что Лукашенко мусолил. С вторжением в Украину, он постоянно оттягивал, он постоянно тренировался, он постоянно находил оправдание, почему нет. Они надеются на то, что тот, кто станет на его место, как бы решит этот вопрос, и тогда, возможно, опять повторное наступление со стороны Беларуси. Но здесь еще есть момент такой, что может совсем все не так пойти и для кремлевской власти. Потому что таким образом, если кто-то из кремлевских становится э, на место Лукашенко, Беларусь, есть опасность того, что Беларусь, вот просто Беларусь втягивают напрямую в войну, э, она становится, по сути, частью России, она уже, по сути, часть России, только де юра надо. И тогда Мобилизация, прочее, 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 чтобы отправлять белорусов на войну. И это какие-то очень мощные какие-то негативные действия внутри. Опять же, у белорусов есть выбор не допустить этого. Остаться самостоятельными и не ввязаться в войну и выйти из этой ситуации. Будем смотреть. Тоже. Сейчас на территории России разворачиваются такие события. И Беларусь тоже стоит перед какими-то судьбоносными событиями. Почему россияне раптово активизировались на Приднепровском напрямку? Ну, больше как здесь это все равно. Это активизация, да, но все равно это больше отвлекающий маневр. Правда, в РФ появились серьезные проблемы с пополнением мобилизационных резервов. Ну, они сейчас, э... ну, доля правды в этом есть, но они сейчас все равно будут любыми путями, так называемая вот эта их скрытая мобилизация, когда они будут стимулировать деньгами, э... на самом деле, обещая одно отдавать Папажу, совсем мало, или вообще не давать, по максимуму мобилизировать сейчас и не будут. Почему Путин усунул Герасимова от руководства військовой операции на Курщине? Ну, это вопрос времени был. К этому все шло. Ну, то, что все провалил. То, что можно, было провалено. Это был вопрос времени. Чи будет продолживать Россия провокации на фронте с использованием забороны химической химичной зброи? Ну, на жаль, да. Они без этого не могут. Ну, не могут они без этого. Третья тряпка фишка. Все, что запрещено, все, что идет против правомерных действий, они этим пользуются. Что мало на увазе в The New York Times, когда заявили, что Захід боится поразки РФ. Ну здесь связана, видимо, первая карта выпала, все, что с ядерным оружием. Это может быть был такой сдерживающий фактор, которым я этой ядерной дубиной э, все время трясет до сих пор Россия. И да, они боятся, что там Россия может распасться. И ядерное оружие может попасть не все руки. Но на самом деле, здесь, видите, таким образом, боясь э, то, что Россия проиграет, таким образом, они сами к себе зовут войну. Если не уничтожить этого монстра, значит, через определенное вот как там поговаривают, кто 25, 26, 29 год, да? что действительно Россия, набравшись силы, восстановившись и учтя все свои ошибки, она пойдет на Европу. И думаю. Что отримает Украина от Латвии 500 обещанных дронов в вересне? Ну, в принципе, да. Ну, може, не сразу, но, да. Тут дрони якраз есть. Еще что-то. Чи дозволить Британія протягом місяця бити в глиб території РФ ракетами Storm Shadow? Ну, на самом деле, да, тут є ограничения. Ну, давайте так. Я еще раз говорю, что Україна будет бить в глуп России. И будет бить ракетами. Чем и какими, это другой вопрос. Но она будет. Навіщо до Києва прибула двопартійна делегація США. З однієї сторони, это какая-то достаточно хорошая весть. То, что Украине будет какая-то помощь, финансовая, либо же военная, достаточно хорошая. А с другой стороны. как-то более детально обсудить обстановку. Но это касается именно ситуации фронта внутри Украины. Тут есть какая-то хитрость. Ну, конечно, это за хитрость. Ой, это что-то подтолкнуть Украину к переговорному процессу. Вот напрямую. Сейчас Украина не ведет прямого переговорного процесса с Кремлем. Ну, только она везет через третьи страны. А это, понимаете, все, что сейчас они прибыли, и все, что они делают, это для какой-то своей картинки к выборам, которые будут в США. Как-то более красиво преподнести своим избирателям. Э, вот то, что они, почему они задерживали помощь Украине, почему они, ну, почему такая ситуация сложилась. Теперь как-то надо выкручиваться из этой ситуации. Вот что-то типа такого. Что позволит США властным пилотам выполнять боевые задания на F-16 в Украине? Ну, не будем контр... конкретно да, говорить, как это, но такое будет. Оно такое есть уже, собственно. Проще разговаривал президент Зеленский с министром обороны Литвы під час особой встречи. Здесь насколько наша разведка работает. Здесь как бы идет предупреждение со стороны Зеленского, что могут быть какие-то террористические действия в этой стране. За счет ну, любителей русского мира достаточно там присутствует. Ну как бы предупреждение. А по-другому это сотрудничество, помощь, взаимодействие. Про що домовився Денис Шмигаль з американськими сенаторами під час нещодавньої особистої зустрічі, чесно, я не вижу, чтобы почему-то домовлялся или домов... договорился. Не вижу я этого. Вообще такой тип, что. Що... Возможные новые провокации сбоку россиян на запорийский аэс? К сожалению, да. К сожалению, да. Эти провокации могут привести ну достаточно к негативным последствиям в плане, опять же, выброса радиации воздух-вода. чому місія МАГАТЕ не змогла виявити причину останньої пожежі на А Вона когда-то виявляла? длительное время. Она что-то выявляла. М -м. Маска, видите, маска на лице у МАГАТЕ. Э, э, здесь финансы э, задействованы. И вообще даже нежелание ехать туда, понимая опасность ситуации, получения определенной дозы радиации. Чи є війни в Украине уже ну, на сегодняшний момент это снизилось к минимуму. Ну еще будут пытаться как-то. Протолкнуть эту ситуацію. Ну, это достаточно сделать уже вот на сьогоднішній момент. Это очень тяжело. Ну, это уже будет явне подыгрывание Кремлю. Чи вдасться в США на законодавчому рівні закріпити питання військової допомоги Україні незалежно від того, хто прийде до влади? Там є якийсь такий момент. когда она все равно должна идти при любом случае. Этот момент уже есть. Просто э, как бы идет искусственное втручание и искусственное препятствие всему этому. По-любому она должна идти. Я не знаю, что этот за момент имеется в виду. А здесь опять же какая-то манипуляция, то, что связанное с выборами. Чи змінять призивний вік в Україні до кінця року? Ну, може, не до кінця року, ну, туди далі. Ну, воно все кидаємо йде. Що вдасться протягом року запустити в Польщі виробництво систем Патріот? Понимаєте, сейчас в Польщі достаточно є. <связывая> Много российских агентов или шпигунов, как правильно сказать. И достаточно на высоком уровне. Даже если запустить, эти есть опасность подрыва. Ну, диверсии в таком плане. То есть они будут делать все, чтобы этого не дать запустить Польше. Тяжело это сделать. Тут надо Польше почистить свои виды. Що справді США та Австралія уклали військовий союз для допомоги Україні? Ну да, отвіт да.